служения. 하나님의 언약의 흐름 가운데 우리를 인도하시고 우리 인생의 중심이 예배와 말씀으로 되어지게 하여 주시옵소서. Благослови и веди нас путем завета, и пусть нашей жизни центром будет служение и молитва. 하나님의 언약의 중심이 되어 성도의 참된 힘이 평안함과 은혜로 충만하게 하여 주시옵소서. Благослови, чтобы через Слово Божие мы имели истину, Божий мир и покой. 예배 속에서 해답을 발견하며 예수만 붙잡고 누리는 인생 되게 하여 주시옵소서. Благослови, чтобы через служение мы узнавали о том, что Иисус есть Христос, и еще больше держались за этот завет. 모든 일에 그리스도로 답을 내며 전도와 선교에 하나님 원하시는 것에 쓰임받는 전도자를 서게 하여 주시옵소서. Благослови, чтобы через Слово мы обретали молитву и жили жизнью благовестника и шли по пути всемирного миссионерства и проповедования. 여호와의 크고 놀라운 일을 하기 위하여 나와 가정과 교회에 하나님 나라가 임하게 하여 주시옵소서. Покажи нам недоступное, чего мы не знаем. И пусть это благодать зайдет на нашу церковь, на нашу семью. 말씀을 전하시는 목사님께 성령 충만함과 우력을 더하여 주시옵소서. Дай опять духовных сил пастырь, который будет передавать Слово Божие. 선포되는 말씀으로 이 시간 예배하는 모든 성도님들이 성령 충만하게 하여 주시옵소서. И через Слово Божие наполни нас Твоей благодатью, силой Святого Духа. 전도 제자와 믿음의 후대들을 남기고 우리 후대들이 계속 복음을 이어갈 복음의 교회로 세워진 응답 누리게 하여 주시옵소서. Благослови, чтобы мы были теми, кто передаст этот завет нашим потомкам, и через это мы поставим учеников. 예수 그리스도님으로 기도드리옵나이다. Именем Иисуса Христа молим. 아멘. 간구하도록 하겠습니다. 오늘 예배 은혜 자리에 오신 모든 성도님들을 축복합니다. Мы сегодня приветствуем всех верующих, которые сегодня пришли на это служение. 다음 주로 명절입니다. На следующей неделе будет корейский Новый год. 연휴 기간 모든 예배는 변동 없이 정상으로 И 예배드립니다. несмотря на это, также будет проводиться служение. 오늘부터 예배 끝나고 함께 집에 가지 마시고 포럼하는 시간 갖도록 하겠습니다. С сегодняшнего служения вы сразу не уходите домой, у нас будет время для общения. 함께 말씀 포럼, 복음 편합, 또 현장 포럼 하는 시간 갖도록 하겠습니다. Тут слово для общения это форум. 예, 포럼, 네, 말씀 포럼. 네. Форум служения. Ну, разделение служения благодати Слова Божьей. 네, 우리 찬송가 200장 부르면서 준비하신 예물 하나님께 드리도록 하겠습니다. 202 споем и принесем 이제 찬양하는 Как счастлив я, он любит меня. Любит меня. Как счастлив я, он любит меня. Любит Иисус меня. Часто принимаю сердце пути, а свой мой ищи речи своей. Я ко мне я спешу, ему любовь за любовь приношу. Как счастлив я, он любит меня, любит меня, любит меня. Как счастлив я, он любит меня, любит Иисус меня. Красное сердце мое, ее свою я на небе святом. Когда увижу во славе Христа, я повторю, как Он любит меня. Как счастлив я, Он любит меня, любит меня, любит меня. Как счастлив я, Он любит меня, любит Иисус меня. Любовь села Его с чистым небес, и вознесла Его за нас на крест. Верю, что любит Спаситель меня, знаю, что так же люблю Его я. Как счастлив я, Он любит меня, любит меня, любит меня.
убивать, сила его сатану огонять, и всякий грех убежит от меня. Как вспомню я, Христос любит меня, как счастлив я, Он любит меня, любит меня, любит меня, как счастлив я, Он любит меня, любит Иисус меня. 우리 찬송가 183장 보도록 하겠습니다. Гимн номер 183. 183. Дочь благословения, обещанный из любви, грешники найдут спасение Христовой чистой крови. Дождь благодати, в нем мы имеем нужду, Богу мы милости ради возносим нашу мольбу. 아멘. 우리 목사님 나셔서 성금 위해서 기도해 주시고 말씀 전해 주시도록 하겠습니다. Пастор, помолитесь перед вас Слово Божие. 기도하겠습니다. Помолимся. 사랑의 하나님 은혜 감사합니다. Любящий Бог, мы благодарим за Твою благодать. 이 자리에 성령의 충만함으로 함께 해주옵소서. Прибыть на этом месте силой Святого Духа. 예수가 그리스도라는 이 복음이 우리에게 깊이 각인되게 하옵소서. Благословить заключить в нас Слово Божие о том, что Иисус есть Христос. 예배를 방해하는 흑암의 권세가 꺾여지게 하옵소서. Пусть сейчас сломится все силы тьмы, которые препятствуют служению. 우리 믿음을 담아 하나님께 예물 올려드립니다. С верой мы приносим тебе приношения. 기뻐 받아주시며 세계복음화 위에 사용하여 주옵소서. Прими их с радостью, и пусть они пойдут на всемирное проповедование миссионерства. 예수님의 이름으로 Имя 기도드렸습니다. Иисуса Христа молюсь. 네. 우리 마가복음 14장 같이 보시겠습니다. Мы посмотрим Евангелие от Марка, 14 глава. Это Новый Завет. После Матфея. 마가복음 14장 66절에서 72절을 보시겠습니다. Евангелие от Марка, 14 глава, 6 по 72. 66절에서 Страница 58 Нового Завета. 66절에서 72절입니다. 마가복음 14장 62절에서 66절에서 72절입니다. Евангелие от Марка, 14 глава, 6 по 72 стих. 네, 우리 한 목소리로 함께 읽겠습니다. Вместе прочитаем. 베드로는 아랫뜰에 있더니 대제사장의 여종 하나가 와서 베드로가 불 쬐고 있는 것을 보고 주목하여 이르되 너도 나사렛 예수와 함께 있었구나 하거늘 베드로가 그에게 이르되 나는 네가 말하는 것이 무엇인지 알지도 못하고 깨닫지도 못하겠노라 하며 밖으로 나갈새 여종이 그를 보고 곁에 서 있는 자들에게 다시 이르되 이 사람은 그 도당이라 하되 또 부인하노라. 조금의 곁에 서 있는 사람들이 다시 베드로에게 말하되 너도 갈릴리 사람이니 참으로 그 도당이니라. 그러나 베드로가 저주하며 맹세하되 나는 너희가 말하는 이 사람을 알지 못하노니 자기는 두 번째 울더라. 이에 베드로가 예수께서 자기에게 하신 말씀 곧 가기 두 번 울기 전에 내가 세 번 나를 부인하리라 하시니 기억되어 그 일을 생각하고 울더라. 아멘. 아멘. 베드로는 굉장히 유명한 사도죠. Петр был известным апостолом, учеником Иисуса. 근데 이 베드로가 오늘 주님을 부인하는 장면이 на옵니다. Но сегодня в Евангелии от Марка описывается, где Петр отрекся от Христа. 예수님께서 베드로에게 몇 번이나 말씀하신 게 있어요. Есть несколько моментов, которые говорил Иисус Петру. 내가 고난당하여 십자가에서 죽을 것이고 3일 만에 부활하리라 이렇게 말씀하셨거든요. Он говорил о том, что
Мне надлежит взять Голгофский крест, быть распятым на третий день воскреснуть. 그러니까 예수님이 계속해서 제자들에게 십자가에 죽으실 것과 부활하실 거에 대해서 말씀을 하셨는데 이 제자들이 그거를 사실적으로 안 믿은 겁니다. Иисус постоянно говорил своим ученикам о своем распятии и воскресении, но в реальности ученики в это не верили. 베드로는 항상 자기를 두고 뭐라 말했냐면 예수님의 수제자다 이렇게 말했습니다. Петр всегда говорил, что он главный как ученик или апостол Иисуса, правая рука. 그러니까 예수님의 제자들이 12명이 있었잖아요. У Иисуса было 12 учеников, 그러니까 자기는 그 12명 중에 최고 제자라고 항상 да, 말했거든요. и он 스스로. говорил, что он среди учеников самый главный. 근데 실제로는 예수님이 십자가에 죽으실 것과 부활하실 것을 전혀 믿지 않았던 겁니다. Но в реальности никто из них не верил в воскресение и в распятие Иисуса. 그 증거가 뭐냐? 오늘 예수님이 지금 붙잡히셨거든요. И где это свидетельство тому, что они не верили? Вот сегодня в Евангелии от Марка, когда Иисуса взяли на 그럼 распятие. 주님이 잡히시고 죽임당하시고 부활하실 것을 진짜 베드로가 믿었다면 이건 당연히 일어났어야 될 일이다라고 생각했겠죠. Если бы Петр в реальности верил в распятие и воскресение Иисуса, тогда он бы считал, что это вообще нормальное событие. 근데 베드로는 그렇게 생각하지 않았던 겁니다. Но Петр думал иначе. 와 이거 어떻게 해야 되지? 큰일 났네 이런 생각했던 거죠. И он думал, что делать, случилась беда. 그런 와중에 있는데 대제사장의 한 여종이 베드로에게 말을 거는 거예요. Но он находился в таком состоянии, тут одна из служанок первосвященника говорит Петру. 너 예수님 제자잖아 이렇게 말을 한 И 거예요. говорит, о, ты же тоже ученик Иисуса. 그러니까 베드로가 덜컥 겁이 난 겁니다. И вот Петру стало страшно. 그래서 거기에서 예수님을 부인해 버리는 거예요. И там он отрекся от Христа. 예수님을 모른다고 부인합니다. Да, он говорит, я не знаю Иисуса. 나 예수님 제자 아니야. Я не ученик Иисуса. 실제적으로 예수님의 부활, 예수님의 십자가를 믿지 못하니까 결국은 예수님을 부인하게 돼버린 거예요. Петр реально не верил в распятие воскресения Иисуса, и поэтому он отрекся. 그것뿐만이 아니고 예수님을 저주하기도 합니다. Да, но не только это, еще он проклял Иисуса. 그냥 나 예수님 모른다도 아니고 예수님을 저주하며 모른다 이렇게 말해버려요. Не просто сказал, что я не знаю Иисуса, а говорит, что я не знаю человека, о котором вы говорите. То есть он поклялся, что не знает Иисуса. 근데 그 일이 있기 전에 예수님 말씀하셨거든요. 네가 닭이 2번 울기 전에 나를 3번 부인하리라 이렇게 말씀하셨어요. Но до того, как Иисуса схватили, Иисус сказал Петру, прежде чем ты отречешься от меня трижды, прежде чем пропадет петух дважды. 그 베드로가 3번째로 막 화를 내며 예수님을 부인하니까 그때 닭이 2번 울었어요. Да. И когда вот в третий раз Петр отрекся от Иисуса, запел петух. 그래서 베드로가 그 마음에 자책하게 됩니다. 내가 예수님 말씀대로 진짜 예수님을 3번 부인했구나 이러면서 자책하게 됩니다. Да. И вот Петр стал каяться о том, что он отрекся от Христа 3 раза. 베드로는 평소에 예수님 옆에서 예수님과 늘 동행하고 예수님과 다니니까 자기가 진짜 믿음의 제자인 줄 알았어요. То есть Петр, пока Иисуса не схватили, он ходил с Иисусом и верил в Него, и думал, что он самый такой хороший ученик. 하지만 이런 인생의 위기가 왔을 때 예수님을 부인하고 맙니다. Но как только пришли реальные испытания в жизнь, он отрекся от Христа. 평소에는요, 딱 보면 성도님들이 교회 잘 다녀요. Если посмотреть, обычно верующие, когда у них все спокойно, ходят на служение. 말씀도 잘 들어요. Слушают слово хорошо, 기도도 잘해요. молятся. 그래서 안녕하세요 성도님 이래서 막 인사도 잘해. Да. И говорят, о, здрасте, как ваши дела? 막 진짜 막 너무 믿음 좋아 보여. Да. И кажется, вот это хорошего человека вера. 막 제자 같아. И кажется, вот он ученик. 근데 어느 날 보니까 교회 안 와. Но смотришь, в один из дней этого человека нет, он не ходит в церковь, 한 주, 2주 안 오고 한 달, 2달 안 오는 거예요, 막 이 사람. не приходит неделю, 2, месяц, 2. 그래서 전화해서 물어보면 교회 안 간다는 거예요. Да. И вот когда ему позвонишь, он говорит, я не буду ходить в церковь. 왜 교회 안 오세요? 물어보면 И когда спросишь, почему? 남편 사업이 안 되는데 나 그것 때문에 시험 들었다는 거예요. Да. Вот у мужа бизнес в крахе, поэтому я получаю искушение и не хочу ходить в церковь. 우리 애가 이번에 대학 시험 봤는데 가고자 하는 대학에서 떨어졌다는 거예요. Да.
Я думала, что дети мои поступят в престижный универ, не поступили, не прошли экзамен. 네, 그렇게 예배도 열심히 하고 기도도 열심히 하고 헌금도 많이 했는데 대학 떨어졌다는 거예요. То есть вот, и человек это говорит, да, я так усердно ходил на служение, молился, приносил приношения, но как будто Бог не слышит молитву, и дети не поступили в универ престижный. 평소엔 잘 믿는 것 같은데 인생에 문제 오고 위기 오면은요 바로 예수님을 부인해 버리는 거 있죠. То есть, знаете, это о чем говорит? О том, что люди, когда у них нет проблем, они кажутся такими хорошими верующими. Но как приходят проблемы, как Петр, отрекаются от Христа. 심지어 하나님을 욕하기도 해요. 어떻게 하나님 나한테 이럴 수 있냐 이러면서. Да. И не только это, да, но еще и, как сказать, ругают, что ли, ругаются на Бога. Как Бог может поступить так со мной? 내가 낸 헌금이 얼만데 막 이러면서 막 하나님을 욕합니다. Сколько я денег принес в церковь? 내가 한 기도가 얼만데 이런 아주 중요한 제자들 몇 명만 따로 뽑아서 데리고 다니셨어요. Иисус ходил всегда с 12 учениками, но когда было важное дело, он выбирал несколько учеников. 그 두 명이 누구냐면 베드로와 요한입니다. И это были ученики Петр и Иоанн. 그러니까 베드로가 생각할 때 자기는 믿음도 좋고 예수님의 최고 제자인 거예요. И поэтому Петр заблуждался, думал, что у него и вера хорошая, и он самый главный ученик. 근데 위기 탁 만나니까 어떻게 됩니까? 바로 예수님 부인해 버리죠. Но как только пришла опасность, он сразу отрекся от Христа. 우리도 이렇게 신앙생활 하고 있지는 않는데. Нам надо задуматься, может быть, и мы тоже ведем такую же жизнь духовную, как Петр. 그래서 이제 예수님은 잡히셨죠. 십자가에서 죽으셨죠. 그러니까 이제 베드로가 저 갈릴리 호수로 다시 돌아간 거예요. Иисуса схватили, его распяли, и Петр вернулся снова в Галилею. 근데 예수님이 분명히 죽고 난 지 3일 만에 부활하실 것이다라고 분명히 Но 말씀하셨거든요. ведь Иисус точно сказал, что мне надлежит пострадать и на третий день воскреснуть. 그것을 믿었다면 갈릴리로 가면 안 되죠. Если бы Петр верил в это слово, он не должен был бы идти в Галилею. 예수님이 부활하실 것을 믿었다면 예루살렘에서 예수님의 부활을 기다렸어야죠. То есть, если бы он верил в воскресение Иисуса, он должен был бы ждать Иисуса в Иерусалиме. 베드로가 그걸 믿지 못한 겁니다. Но Петр не верил этому слову. 그래서 결국은 갈릴리로 И 돌아갑니다. снова вернулся в свое прежнее место, в Галилею. 근데 그 갈릴리에 누가 나타나셨어요? Но кто там явился? 예수님이 나타나셨어요. Иисус. 부활하신 예수님이 나타나신 거예요. Воскресший Христос. 가셔서 베드로에게 나 물고기 한 마리 주라 배고프다 이렇게 И 말씀하시는데 вот появился перед Петром и говорит: я хочу есть, дай мне рыбы. 그건 주님이 진짜 배고파서 달란 게 아닙니다. То есть это Иисус попросил это не из-за голода. 베드로 앞에 나타나시고 물고기 먹는 모습도 보여주셨어요. Он показал, что он реально воскрес, и он принимает пищу плотскую. 봐라 내가 살아났고 너희들처럼 먹고 마시는 진짜 살아있는 존재로 내가 부활했다 이걸 보여주시는 거예요. То есть он показал Петру, что он действительно воскрес, и он способен есть и жить, как и все люди. 그래서 베드로가 부활의 주님을 만나면서 실제적인 믿음을 회복합니다. И после того, как Петр встретился с воскресшим Христом, он восстановил реальную веру. 주님이 부활하시겠다 하신 말씀 그대로 진짜 부활하셨거든요. Почему? Потому что, согласно Писанию, Христос был распят и воскрес. 그 부활의 주님을 드디어 베드로가 만나게 된 거죠. И вот Петр встречается с воскресшим Христом. 그때부터 예수님을 부인했던 베드로에게 담대함이 생기게 됩니다. И после того, как Петр, который отрекся от Христа, у него появляется уверенность. 실제적인 믿음이 없는 사람들은 위기 앞에서 흔들리거든요. Потому что у людей, у которых нет реальной веры перед опасностью, они колеблются. 근데 실제적인 부활의 주님을 만난 실제적인 믿음을 가진 사람들은 위기 앞에서 더 강해집니다. Но вы знаете, тот человек, у которого есть реальная вера перед опасностью, он становится еще более смелым и твердым. 이 베드로가 예수를 전하던 이 시대는요. 예수 믿는 사람들을 잡아서 죽이는 시대였어요. Потому что это было время, когда за веру в Иисуса Христа гнали и убивали людей. 감옥에 갇히기도 하고 Сажали в тюрьмы, 사자 우리에 던져넣기도 하고 бросали в ров со львами, 불태워 죽이기도 하던 시대였거든요. сжигали на костре. 그런데
담대하게 예수 그리스도를 전하게 됩니다. Да, но несмотря на это, Петр дерзновенно проповедовал о Христе. 왜요? 이제는 부활의 주님을 만났기 때문에 인생이 바뀌어버린 거예요. Почему? Потому что его жизнь изменилась. Он встретился с воскресшим Христом. 그 베드로가 가는 곳마다 하나님의 능력이 나타나기 시작합니다. И в каждом шаге Петра появлялась сила Божия, точнее, сила Божия. 사도행전 3장에 보면 안진뱅이가 나오거든요. В Деянии 3 главе описывается о инвалиде, который не мог ходить. 은과 금은 내게 없지만 나사렛 예수의 이름으로 일어나 걸으라 할 때 이 안진뱅이가 벌떡 일어나 버려요. И тогда Петр ему говорит: золота и серебра нет у меня, а что имею, то даю себе во имя Иисуса Христа в Назаре, встань и ходи. И вот этот хромой он встал и пошел. 사실적인 믿음을 회복할 때 하나님의 능력이 나타나는 것입니다. В момент, когда в человеке восстанавливается истинная вера, проявляется сила Божья. 베드로가 가는 곳마다 현장에 치유의 역사들이 막 일어나기 В каждом 시작합니다. шаге Петра проявлялась сила исцеления. 이 치유는요, 단순히 몸이 아픈 걸 낫는 걸 의미하는 건 Ну, 아닙니다. то есть вот это исцеление имеется не только вот физическое исцеление. 귀신 들린 자에게서 귀신이 떠나가고, Бесы стали покидать людей. 마음에 슬픔과 고통이 있는 사람들에게 하나님 주시는 평안과 기쁨이 임하게 되고, В тех сердцах, где были страдания и боль, приходил в сердце мир и покой Божий. 육신의 질병 가운데 있던 사람들이 질병이 떠나가게 되고, Те, кто имели физические болезни, они получали исцеление. 실제적인 믿음을 회복할 때 그곳에 주의 성령께서 역사하시기 시작하시는 겁니다. В момент, когда человек восстанавливает истинную веру, в его жизни начинает действовать сила Святого Духа. 그렇다면 우리는 이 실제적인 믿음을 어떻게 회복할까요? Тогда как мы можем восстановить эту истинную, реальную веру? 아니 베드로는 부활의 주님을 만났잖아요, 실제로. Петр же встретился с Христом воскресшим реально. 근데 예수님 이미 승천하셨죠. Но после этого Христос вознесся на небеса. 우린 더 이상 예수님을 우리 눈으로 볼 수가 И 없어요. теперь мы не можем видеть нашими плотскими глазами Христа. 근데 그 예수님을 만나는 방법이 있습니다. Но есть способ встречи с Богом, со Христом. 그게 바로 뭐냐? 예배입니다. Это богослужение. 여러분 우리가 예배 자리에 오면 예배에서 계속해서 말씀이 선포되죠. Когда мы приходим на служение, мы слышим Слово Божие. 요한복음 1장 1절에 보니까 이 말씀이 곧 하나님이다 이렇게 되어 В 있습니다. Иоанна 1:1 говорится, что и было Слово, и Слово было Бог. 말씀이 곧 하나님이라고 하시고요. Там сказано, что Слово было Бог. 요한복음 1장 14절에 이 말씀이 육신이 되어 우리 가운데 오시니가 예수님이다 이렇게 되어 В 있습니다. Иоанна 1:14 говорится, что Сын человеческий пришел во плоти, и это есть Иисус. 즉 부활의 주님을 만나는 방법은요. 하나님의 말씀을 듣는 거예요. Способ восстановиться в истинной вере – это слышать Слово Божие. 예배를 통해서 계속해서 그리스도가 누군지를 우리가 배워가는 것입니다. Потому что через Слово от служения к служению мы слышим о том, каждый раз, кто есть Иисус Христос. 참 왕으로 사단의 권세를 꺾으신 예수 그리스도. Он истинный царь царей, который разрушил дела сатаны. 참 제사장으로 우리의 원죄를 해결하신 그리스도. Истинный первосвященник, который разрешил первородный грех. 참 선지자로 하나님 만나는 길을 여신 그리스도. Истинный пророк, который открыл нам путь ко встрече с Богом. 말씀이 하나님이시고 말씀이 육신이 되어 이 땅에 오신 이가 예수님이시기에 이 그리스도를 계속해서 듣는 것, 그것이 부활의 주님을 만나는 겁니다. Было Слово, и Слово было Бог. И Иисус пришел на эту землю во плоти. И когда мы слышим Слово Божие, это и мы встречаемся с воскресшим Христом. 또한 우리가 기도 속에서 성령 충만함을 누려야 됩니다. Через молитву мы должны наполниться силой Святого Духа. 성령 하나님께서 우리 안에 들어와서 함께 하시는 것, 그것이 부활의 주님을 만나는 겁니다. Потому что Святой Дух находится в нашей жизни, и это есть встреча с Богом, со Христом воскресшим. 우리 스스로 하나님께 갈 수 없어요. Мы не можем сами по себе пойти к Богу. 그래서 성경은 하나님께서 우리 안에 오신다 돼 있습니다. Именно поэтому в Библии говорится, что Бог приходит к нам. 그래서 고린도전서 3장 16절에 보면 우리가 하나님의 성전이라고 되어 있습니다. 1 Коринфянам 3:16 говорится, что мы есть храм Божий. 저와 여러분들을 성전 삼고 성령 하나님께서 우리 안에 들어와 계시는 거예요. Дух Святой находится в наших сердцах, потому что мы есть храм Божий.
그래서 우리가 기도할 때마다 하나님은 우리에게 성령을 부어 주십니다. Поэтому каждый раз, когда мы молимся, в нас действует сила Святого Духа. 또한 전도 현장 가운데 하나님이 증거와 응답을 주십니다. И на месте проповедования Бог дает нам ответ, и Он дает нам свидетельство. 저는 한 가지 기도 제목이 있습니다. У меня есть одна молитвенная тема. 이 안산 땅에 9만 명의 외국인이 살고 있어요. На земле Ансана живет Кумана 90 тысяч верующих. 약 110개 나라에서 9만 명이 들어와 있거든요, 지금. Здесь 110 стран заехало 90 тысяч иностранцев в Корею. 근데 중국 사람이 한 4만 7천 명 돼요. Среди них китайцев 47 тысяч, 그리고 러시아 사람이 한 3만 8천 명 돼요. 38 тысяч русского населения. 그러니까 러시아권하고 중앙권만 살려도 지금 안산 땅에 있는 외국인 거의 대부분 살릴 수가 있어요. Если мы спасем всех людей китайской национальности и русскоговорящих, это примерно спасем почти что 90 тысяч. 지금 우리 여기 사동 교회 주변에 러시아 분들 많이 삽니다. Садон практически стал русскоговорящим районом. 고향 마을에 이제 부모님들이 사시는 경우가 많다 보니까 그 자녀분들이 지금 여기 가까운 사동에 다 와 있어요. Есть вот эта же Сахалинская деревня, где живут родители, старики этих людей, и они все находятся, чтобы ближе быть к родителям, они все живут на Садоне. 하나님이 우리를 이 시대에 부르신 이유가 뭐겠습니까? В чем причина того, что в эту эпоху Бог призвал нас? 여기 들어와 있는 이 3만 8천 명의 러시아 사람들 복음 모르잖아요. 38 тысяч людей еще не знают о благой вести. 예수님이 누군지 모르잖아요. Не знают о том, кто есть Иисус Христос. 그들에게 그리스도 예수를 알리라고 우리를 부르신 Бог 거죠. призвал нас для того, чтобы мы им провозглашали о Христе. 그래서 하나님은 전도 현장에 계속해서 증거와 응답을 주실 겁니다. Поэтому Бог, несомненно, на месте проповедования даст ответ и свидетельство. 여러분들을 통해서 다른 이들에게 복음이 전달되어지는 증거와 응답을 주실 거예요. Бог даст вам свидетельство того, что Иисус есть Христос через вас, чтобы вы проповедовали об этом другим людям. 이게 바로 성령의 역사입니다. Это и есть действие силы Святого Духа. 사도행전 16장에 보니까 В Деянии 16 главе описывается. 바울이 루디아를 만나요. Павел встречается с Лидией. 근데 이 루디아의 마음을 주께서 여셨다 이렇게 돼 Но 있어요. в Библии говорится, и Бог открыл сердце Лидии. 그래서 루디아의 마음을 여시니까 바울이 하는 말을 루디아가 들었다 이렇게 돼 있어요. И сказано, что и вот эта Лидия, она приняла Слово Божие, которое говорил Павел. 즉 부활의 주님을 우리가 체험하면 전도 현장에서도 하나님이 증거와 응답을 우리 인생에 보여주신다는 거예요. Как только мы встретимся с воскресшим Христом, Бог также даст нам свидетельство на месте действия. 베드로의 잘못된 믿음은 위기 앞에 다 무너졌습니다. А неправильная вера Петра перед опасностью совершенно разрушила его. 그런데 부활의 주님을 만나고 실제적인 믿음을 회복하게 됩니다. Но встретившись с воскресшим Христом, он восстановил реальную веру. 그때부터 담대하게 복음을 전하고 하나님의 능력과 치유의 역사가 나타나기 시작했습니다. И с того времени он стал дерзновенно проповедовать Слово Божие, в котором стала проявляться сила Божия и исцеление. 이 자리에 계신 우리 귀한 성도님들 예배를 통해서 부활의 주님을 날마다 만나시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы через служение каждый раз встречались с воскресшим Христом. 하나님은 살아 역사하시는 하나님이십니다. Потому что Бог, Он живой и действующий. 근데 많은 사람들이요 이 부활의 주님을 믿지 않아요. Да, но многие люди не верят в воскресшего Христа. 왜요? Почему? 사람이 어떻게 죽었다가 다시 살아납니까? Потому что думают, как же человек может умереть и воскреснуть. 그거 불가능한 거잖아요. Это невозможно. 근데 주님은 살아나셔야 됩니다. Но Богу, несомненно, должно было воскреснуть вновь. 그냥 살아나셨습니다가 아니에요. Он не просто воскрес, 반드시 살아나셔야만 합니다. Он должен был воскреснуть. 이유가 뭔지 아세요? Знаете, в чем причина? 예수님이 사망을 이기시지 못했다면 저와 여러분들에게 영원한 생명 주실 수가 없어요. Если бы Христос не победил своим воскресением смерть, тогда бы мы не обрели бы жизнь вечную. 우리가 예수님을 믿으면 저 천국에 이르러서 영원히 산다고 믿잖아요. 그렇죠? Мы верим в то, что через веру в Иисуса мы попадем в рай и будем жить там уже вечно. 우리가 영원한 생명을 누리려면 한 가지 조건이 있어요. Для того, чтобы нам Бог подарил жизнь вечную, есть одно условие. 사망을 뛰어넘어야 됩니다. Он должен был победить смерть.
그렇기 때문에 주님은 사망을 이기신 증거를 우리에게 보여주셨어요. Именно поэтому Бог и дал нам свидетельство в своем воскресенье того, что Он победил эту смерть. 요한복음 14장에 가면 이런 말씀이 나와요. Евангелие от Иоанна, 1 главе, 14 стихе говорится. 14장이 아니고 4장입니다. Евангелие от Иоанна, 4 главе. 저 이스라엘 백성들이 광야에서 만나를 먹었다 이렇게 말씀하세요. Здесь говорится, описывается о том, что израильский народ кушал манну в пустыне. 하지만 결국 그들은 다 죽었다 이렇게 말씀하세요. И несмотря на это, они все умерли. 그러니까 우리가 만나를 아무리 열심히 먹어도 결국 우리 육신은 죽게 됩니다. То есть это о чем говорит? Сколько бы мы ни питались плотской пищей, все равно наша плоть однажды умрет. Мы все умрем. 근데 예수님이 이렇게 말씀하세요. Но Бог говорит, 나는 생명의 떡이다. я есть хлеб жизни. 그래서 누구든지 나를 먹는 자는 영원히 살리라 이렇게 И 말씀하세요. всякий, кто будет вкушать меня, будет жить вечно. 그러니까 예수님 안에 사망을 이긴 영원한 생명이 있다는 거예요. Это о чем говорит? О том, что в самом Иисусе есть вечная жизнь, которая победила смерть. 그래서 예수님은 사망을 이겼다는 증거를 우리에게 부활을 통해 보여주신 겁니다. И Бог через свое воскресение явил свидетельство того, что Он победил вот хуже смерти. 부활이라고 하는 것은 예수님을 신격화하기 위해 만든 거짓말이 아닙니다. То есть воскресение это не является ложью, чтобы как бы ввести что ли верующих в заблуждение. 우리나라의 옛날 고대 시대에 있던 나라 중에 신라라는 나라가 있어요. 신라. Вот если посмотреть историю Кореи, там было государство Синла. 근데 이 신라라는 나라를 세운 왕의 이름이 박혁거세입니다. Но основателем государства Синла был царь 맞나? Пак-Косе. 신라 맞죠? 박혁거세. 네. 근데 이 박혁거세가 알에서 태어났다고 이렇게 나와 있어요. Арисо? 네. Ну, 알. ну, говорят, что этот царь родился в яйце. 여러분들 사람은 엄마 배에서 태어나지 알에서 안 태어나잖아요. В реальности все знают, да, что человек рождается из утробы матери, а не из яйца. 근데 이 사람이 신라의 왕이니까 좀 뭔가 특별하게 만들고 싶은 거예요, 사람들. Но так как он был основателем целого государства, люди хотели сделать его рождение каким-то особенным. 그래서 알에서 태어났다라고 말을 만듭니다. И сделали так, создали легенду, что этот царь родился в яйце. 이 사람을 특별하게 만들고 싶었거든요. Почему? Чтобы придать ему какую-то особенность. 예수님이 부활하셨다라는 말은 예수님을 특별하게 만들기 위해 하는 말이 아닙니다. Но я хочу сказать вам о том, что Иисус воскрес не для того, чтобы его как-то сделать особенным, вознести. 예수님의 부활이 없다면 영원한 생명도 없는 것입니다. Если бы не было воскресения Иисуса, не было бы и вечной жизни. 저와 여러분들이 영원한 생명 가운데로 들어가려면 예수님은 부활하셔야 되는 거예요. Для того, чтобы нам иметь жизнь вечную, несомненно, Христос должен был воскреснуть. 그래서 우리는 예수님의 부활을 믿는 거예요. Поэтому мы и верим в воскресшего Христа. 부활이 없다면 구원도 없는 것이기에. Потому что если нет воскресения, то нет и спасения. 그래서 여러분들 이러한 실질적인 믿음이 회복되어질 때 그 인생 가운데 성령이 역사하십니다. В реальности, когда мы восстанавливаем истинную веру, в жизни верующего начинает действовать сила Святого Духа. 여러분 세계가 복음화된다는 사실 믿으십니까? Вы верите в то, что совершится всемирное проповедование? 저는요 처음에 그 말 듣는데 진짜 안 믿어지더라고요. Когда я впервые услышала об этом, я реально не верил в это. 근데 지금은 그것을 믿습니다. Но сейчас я верю в это. 왜요? 하나님의 말씀이기 때문에. Почему? Потому что это есть Слово Божие. 이 천국 복음이 모든 민족들 가운데 증거될 때야 비로소 이 땅의 끝이 오리라 말씀하세요. В Евангелии от Марка говорится, когда Слово Божие будет проповедано всему миру, тогда и придет конец. 마태복음 24장 14절 말씀입니다. Евангелие от Матфея, 24 глава, 14 стих. 하나님의 말씀이라면 그것을 실제로 믿는 믿음이 우리에게 있어야 됩니다. И если мы верим в Слово Божие, значит у нас должна быть и вера реальная. 실제적인 믿음을 가지고 끝까지 승리하시는 우리 귀한 러시아 성도님들 되시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы восстановили истинную веру и были победителями. 네, 제가 한번 기도하고 말씀 마치겠습니다. 네. 제가 한번 기도하겠습니다. Помолимся.
사랑의 하나님 은혜 감사합니다. Любящий Бог, мы благодарим за Твою благодать. 실제적인 믿음이 회복되게 하여 주옵소서. Помоги нам восстановить истинную веру в нас. 그리스도 예수의 복음을 붙잡게 하옵소서. Дай нам держаться прочно за завета о Иисусе Христе. 하나님을 바라보는 믿음을 허락해 주옵소서. Благослови и дай нам иметь истинную веру в Тебя. 예수님의 이름으로 Именем 기도드렸습니다. Иисуса Христа молюсь. 아멘. 오늘 저희 새롭게 러시아 예배 처음 오신 분이 계셔서 잠시 소개하도록 하겠습니다. Сегодня к нам 저희 한 드미트리 성도님. 네. 잠깐만 일어나시죠. 예. у нас есть новый преподаватель, там Дмитрий. 처음 오셨는데 박수로 환영하겠습니다. 너무 반갑고요. 제가 우리 성도님 위해서 한번 기도하겠습니다. Помолитесь. 하나님, 우리 한 드미트리 성도님 인도해 주신 감사합니다. Очень благодарим, Господь, за то, что Ты сегодня привел хан Дмитрия на служение. 예수 그리스도의 복음이 이해되어지는 은혜를 허락해 주옵소서. Дай ему благодать, чтобы он понимал о том, что Иисус Христос. 실제적인 믿음 가운데에서 구원의 축복을 누리게 하여 주옵소서. Благослови, чтобы через истинную веру он получил спасение. 예배를 지속하는 가운데 하나님 주시는 영적인 축복 누리게 하옵소서. Помоги, чтобы через постоянное служение он обрел духовную силу и власть. 이제는 우리 주 예수 그리스도의 은혜와 А сейчас благодать Господа нашего Иисуса Христа 하나님의 크신 и 사랑과 бесконечная боль Бога Отца нашего, 성령의 내주 인도하심이 общение и водительство Святого Духа, 사실적인 믿음을 회복하고 승리하기를 소원하시는 모든 러시아 성도님들 머리 위에 над народом Божьим, который желает восстановиться в истинной вере и иметь победу, 그 가정 후대 산업 위에 над нашими семьями, над нашими потомками, над нашим бизнесом и местами работы, 이제부터 영원까지 항상 함께 и 계실지어다. будут отныне и во веки веков. 네, 감사합니다. 예배를 마쳤습니다.